А по телеку все та же программа. При проведении операции двое нарушителей закона были убиты и предположительно еще один задержан. Также ранения получили двое правоохранителей. Оп! Not like he wasn't like having sex with someone, but he had a Remar tag on with a flight attendant that was so effortless. And I was sitting next to him, we chit-chatted for the flight, and I mentioned something about fucking Joe Rogan. He goes, I know Joe Rogan. We talked about it. Да выебывался, блядь. Ух! О!哎呦我操！哎呦我操！ Добрый день, на 8 минуты продолжается тренировка сегодняшней сборной России перед завтрашним четвертьфинальным поединком. Хуя дает. Опа, красавчик, красавчик, красавчик. Ой, кошмар! Ой. А я видала, что он боком ехал. Ой, кошмар. И пустил изо рта эту белую краску. И начал биться в конусах. И начал биться в конусах. Охранник, который стоял в дверях, он упал в обморок. Закричала руководительница. Она тут же вызвала...
แล้วก็ Матч. Праздником Дня защитника Отечества. В Германии сезон футбольной команды Пока Бог не дал жить. Надо жить. Становись, становись. Написал Саша. Любимую сестру Кукова Ирину с праздником с днем рождения, любимый Хэллоуин. Привет, Челябинск, Сашу Рубцову от... Я должен постоянно.他睡着了吧？因为他睡着了，那个可能睡着了。 Подожди, сейчас вот этот звук был. Это я, когда это не я. Послушай, я всегда считал, что это Сергей Валерьевич. Ага, прости, я немножко позже. У нас целый... Ё-моё! Ни хрена себе! Có đi là lục bắt chỉnh nó phải là không có vô đâu, không có vô. Không có vô, nó phải nào nhỉ? Không có vô. Đây, nó quẳng thì lăng con này. Клинских Юрий Николаевич, 64 года рождения, по статье 104 УК РСФСР.